Оригинальное видео появилось 11 декабря 2009 года под заголовком «Читающий ежик». Автор не обманул с названием. Такую сводку в интернете я нашел про мем «Читающий ежик». Если вы хотите, вы можете почитать эту историю. Здесь описывается, что этот мем появился еще в далеком 2009 году. Вот. И с 9 января 2020 года он просто начал выстреливать. Давайте я вам сейчас включу, о чем вообще идет в принципе речь. И как бы, вот вы говорите там, да, вот многие говорят трэш-контент. Трэш-контент это мусор, по-другому говоря. Да, давайте сначала посмотрим, о чем идет речь. То есть вот оригинальный ролик, сам оригинальный ролик, о котором идет речь. Ну и как бы все, что это было? Ребят, это на момент, секунду, 5 марта 2010 года видео набрало 200 тысяч просмотров. И вот что происходит вот сейчас, да, давайте посмотрим. Вот просто, у меня, честно, у меня нет слов. Если вбить в поиск Ютуба, да, ежик чихает. Вот просто мы вбили ежик чихает. Что мы видим? Смотрите, подписчики. Почти 8 тысяч подписчиков. Неделю назад 94 тысячи просмотров. То есть, как бы вот все серии, да, о чем и вот он, да, вот оно это видео. Как бы кто-то начал это записывать, кто-то подхватил этот тренд, что ли, я даже не знаю, как это, правильно сказать, мем, да, старый мем, причем который лежал 10 лет, его никто не видел, его никто не трогал, и здесь бац началось, смотреть дальше. Неделю назад 48 тысяч подписчиков, да, у человека, Лютый Гномик канал, 876 тысяч просмотров, просто на чем, 23 секунды ролик. Смотрим дальше, все равно он, выложил, да, вот 3,5 тысячи подписчиков, у него превысило количество, то есть обычно гораздо меньше, неделю назад. То же самое, в 2 раза превысило, да. 105 подписчиков. Я не удивлюсь, что на тот момент, когда он выложил, там было 0 просто. Или там, может быть, 5, я не знаю. То есть все эти там 100 подписчиков, они пришли с этого видео. 227 тысяч подписчиков, в 2 раза больше, неделю назад. Вот смотрите, да. Но здесь просто название, наверное, не сыграло. 1500 подписчиков неделю назад. Ежик чихает, уже все, уже конкуренция, наверное. Но в основном, если посмотреть, то эти видео, просто вот этот вот старый мем, вообще непонятный. Откуда он взялся, как бы был... да, он мило чихает, там ежик, темная комната, снимает камера. Откуда там эта камера взялась, вообще непонятно. И здесь бац, вот, и начинается выстрел. И начинаются просмотры. Вообще на чем, зачем, почему, к чему. О чем это видео, спросите вы? Да, ребят, да я просто в ахуе. Вот, реально, я просто... я в ахуе. И все, блядь. Что это такое, блядь, вот реально. То есть, какой-то мемчик 20-секундный, 10 лет вот так вот лежал, никому не нужен был. Его взял какой-то мемодел, кто делает нарезочки, и здесь бац тебе, блядь. В общем, пишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Обязательно подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео, и ставьте лайкосики. Все, всем пока.